Номерные знаки – это уже не просто цифры и буквы для идентификации автомобиля в потоке, а настоящий способ самовыражения для водителей. Будто это попытка улыбнуть окружающих, либо показать свой особый статус. Мы расскажем, как выдают номера в разных странах мира, какие считаются блатными и вызывают страх на дорогах, а какие – только дикий хохот. А в конце мы покажем самые дорогие номерные знаки, которые на текущий момент стоят астрономических денег – более 24 миллионов долларов США. Забавные номера. Крайне интересно рассмотреть историю появления номерных знаков в мире, начиная с первого номера, который появился в Берлине в 1901 году. Вспоминается история Рудольфа Герцога, который подарил своей возлюбленной номер ИА-1, создавая романтичный символ. ИА – это инициалы его жены, Иоганны Анкер, а цифры означали, что она для него единственная. Интересно отметить, что люди и в наше время продолжают вкладывать особый смысл в номера, как это произошло в Великобритании с номерами, образующими фразу «to be» и «not to be» – «быть» или «не быть», прям как в пьесе Шекспира. Забавные и оригинальные номера также находят свое место в автомобильной культуре, как в случае жителя Австралии, который сделал свою жизнь проще, выбрав номер 3 ОК, то есть ОК, ОК и ОК. Он даже создал себе узнаваемый имидж, добавив еще одну машину с номером ОК-ОК. Австралийский водитель с номером I Mary задает вопрос «Зачем жениться?», что вызывает улыбку и заставляет задуматься о смысле брака, в то время как американские полицейские с номерами вроде «to jail» могут как шутить, так и делать серьезное предупреждение об опасности, предупреждая о своих намерениях отправить в тюрьму. Сюда же можно отнести еще миллион случаев, когда водители, пользуясь возможностью, самостоятельно складывали символы на номерных знаках, делают из них неприличные слова либо послания. Например, IH8TPPL, что в переводе I hate people, у парня из штата Мэн, который просто не любит людей. А любители минимализма найдут вдохновение в истории ливийского разработчика, который приобрел номер ID за внушительную сумму в $600 тысяч. Русский бизнесмен Роман Абрамович тоже сделал себе яркий номер VIP-1, который изначально предназначался для Папы Римского. По всей видимости, это создало небольшой ажиотаж на аукционе. Но поверьте, это еще копейки по сравнению с теми ценами, которые мы покажем дальше. Самые дорогие номера в ОАЭ. Эмираты славятся на весь мир своим богатством, поэтому неудивительно, что из 20 самых дорогих номеров в мире 13 принадлежат именно этой стране. Поэтому следующий номер самый дорогой в Абу-Даби, столице ОАЭ. Когда его владельца спросили, почему он заплатил $9,5 миллионов на аукционе 2008 года за номер с цифрой 1, Саид Абдул-Гафар Хури ответил: «Я купил его, потому что это лучший номер». Ведь в Абу-Даби принято выставлять свое богатство на показ, как проявление власти и статуса, поэтому и номера должны быть соответствующие личности в авто. Есть еще одна впечатляющая сумма за автомобильный номер из Дубая. Анонимный покупатель заплатил 55 миллионов дирхамов или $15 миллионов за самый дорогой автомобильный номер в Дубае – P7. Компания Emirates Auction LLC продала этот номер в апреле 2023 года на благотворительном аукционе. Имя его владельца неизвестно. Говорят, что кто-то из шейхов. Вся сумма была потрачена на нужды голодающих стран. Но поверьте, не только в ОАЭ могут позволить себе номерную роскошь. В других странах ситуация даже круче, не говоря про самый дорогой номер, который мы специально оставили напоследок. Самые дорогие номера в мире. Самый ценный автомобильный номер в Австралии принадлежит китайскому миллиардеру Петру Ценгу, крупнейшему производителю товаров для взрослых. Он приобрел этот номер с цифрой 4 на аукционе за $2 миллиона в 2017 году, несмотря на то, что число считается несчастливым. Согласно китайской традиции, оно ассоциируется с несчастьем, потому что и в мандаринском, и в кантонском диалектах оно звучит очень похоже на слово «смерть». Хотя человек, торгующий резиновыми дилдо, вряд ли будет слишком суеверен. Дальше вы заметите, что чаще всего по астрономическим суммам продаются именно короткие номера.
Например, в Гонконге в 2016 году номер 28 был продан за $2,2 миллиона. Ведь кроме краткости, он имеет дополнительный бонус. Звучит как кантонская фраза «легкие деньги». В Гонконге тема перепродажи номеров достаточно популярна. Аукционы устраивают с 1973 года, поэтому порядок цен в несколько сотен тысяч долларов там вполне нормальный, если номер симпатичный. А следующий номер F1 был выставлен на продажу за $20 миллионов в Великобритании. Его владельцем стал автомобильный дизайнер и предприниматель Афзал Кан, который повесил знак на скромный Bugatti Veyron. А этот номер говорит сам за себя. Самый дорогой знак в Нью-Йорке имеет название «Нью-Йорк». В этом штате выпускаются индивидуальные номера, которые выдаются по списку, и в конце 1970-х лакомые буквы достались обычной семье. Стоимость номера на текущий момент более $20 миллионов. Но иногда роскошью считаются не цифры или буквы на номере, а само его наличие. Ведь из-за большой плотности населения некоторые государства вообще вынуждены ограничивать количество автомобилей на дорогах общего пользования. Номера в Китае. С каждым годом в Китае становится все сложнее получить автомобильные номера в крупных городах. Процесс получения стал длительным и ограниченным. Существует несколько способов, как это можно сделать. Лотерея – один из путей получения номера, но ожидание может занять несколько лет. Ты просто надеешься на удачу, чтобы иметь возможность водить авто. Можно и купить на аукционе, но расценки на обычные гражданские номера в крупных городах стартуют с 20-30 тысяч долларов, и цена каждый год растет. Для электромобилей и гибридов предусмотрены зеленые номера, которые можно получить бесплатно, но только пока. Также можно получить номера в соседних городах, где требования менее строгие, но тогда вы получаете существенные ограничения по времени нахождения в крупных городах. Кроме того, если вы иностранец, который недавно прибыл в Китай и даже легализовался, вам никто не даст приобрести номерной знак, пусть и за круглую сумму. Вы будете обязаны проживать в городе не менее 2 лет, прежде чем подавать заявку. В Пекине это вообще привело к появлению сомнительных услуг, таких как брак за номер, что представляет собой фиктивный брак с жителем Пекина с целью получения местного номера. Интересная ситуация и в Японии, где весьма необычная система выдачи государственных знаков, которые зависят не только от типа автомобиля, но и его предназначения в использовании. Номера в Японии. Система номеров в Японии, введенная в 1907 году, начинала свой путь с ручного нанесения цифр на транспортных средствах, поскольку в то время не существовало печатного оборудования. Все номерные знаки делятся на определенную гамму цветов. В Японии номера регистрируются управлением перевозками, подконтрольным Министерству земли и дорог. Они подразделяются на различные категории в зависимости от типа и предназначения автомобиля и строго соблюдаются всеми автолюбителями. Исключением являются дипломатические миссии, которые используют номера синего цвета с белыми цифрами и пометкой, что автомобиль принадлежит организации другого государства. Черные цифры на желтом фоне присваиваются малолитражным личным и рабочим автомобилям, которые часто используются в сельском хозяйстве. Желтые цифры на черном фоне обычно предназначены для малолитражных рабочих автомобилей, но с курьерской функцией. Зеленые цифры на белом фоне являются наиболее распространенным типом номеров и применяются для личных автомобилей. Ах да, и также рабочих автомобилей, используемых, например, для развозки работников по домам. Белые цифры на зеленом фоне обозначают рабочие автомобили, такие как автобусы, такси и грузовики. Эта разнообразная система номеров в Японии отражает не только тип автомобиля, но и его предназначение, что делает ее уникальной и интересной. Президентские номера. Хоть и принято считать, что красивые цифры – это привилегии высших чинов и власть имущих, но, как показывают первые главы государств, это совершенно не так. Например, Владимир Владимирович Путин передвигается на Аурус Сенат с номерами В-776, УС-77, что вполне себе обычно для России, и никаких нереальных цифр. У Байдена ситуация схожая. Номер 800-002. Хоть и цифры не в разнобой, но и никаких важных надписей вроде «Мистер Президент» тут нет.
Хотя по закону в Америке можно писать целые слова. Си Цзиньпинь вообще передвигается без номерного знака. Да и зачем он нужен, когда ты едешь в кортеже и на параде? Все присутствующие и так знают, кто находится в автомобиле. Похожие ситуации и с другими лидерами. Либо просто гербовые обозначения на автомобилях, либо обычные номера. Президент Уругвая вообще передвигается на велосипеде, и никакого дискомфорта у него нет от того, что сзади не висит красивой таблички. Зато обычные люди любят извращаться со своими номерными табличками. А дальше расскажем как. Стыдные номера. Даже в странах, где номера выдаются в порядке очереди, возникают курьезные случаи. Например, некоторые автовладельцы в России стараются отказаться от номеров, которые идут серией ССУ или СРУ, считая, что она явно ассоциируется с актом дефекации. А некоторые владельцы, наоборот, стараются добавить смысла на свои номерные знаки, но иногда выходит уж слишком нелепо. Разберем несколько номеров. IHA Taxes – это номер, который выражает недовольство налогами. Но еще может быть воспринят и как I hate taxes или я ненавижу такси. Получается очень двусмысленно. Владелец автомобиля рискует обидеть государство и таксистов одновременно. For Nos Now – номер, который вроде бы призван подчеркнуть нежелание столкнуться со снегом, но также звучит как Fornicate Snow или половой акт со снегом, создавая абсурдное впечатление у других автолюбителей. D1 Archea. Сюда можно было бы включить все креативные и оскорбительные номера, которые, кажется, владельцы придумывают для привлечения внимания. Но этот номер – пример того, как можно выглядеть очень глупо, разъезжая с подобными номерами. И отдельно хотелось бы подчеркнуть юмор граждан с постсоветского пространства, которые обожают писать на номерных знаках в Америке всякие неприличные штуки, разъезжая с русским матом на автомобиле. Ведь по законам штата оскорбления учитываются только на английском языке. Ну а теперь предлагаем поговорить о блатных номерах, которые популярны в целом ряде стран. Блатные номера в Америке. Обычные американские автомобильные номерные знаки представляют собой буквенно-цифровые комбинации размером от 2 до 7 символов, где цифры и буквы могут располагаться в любом порядке. Однако в последние годы обычными номерами уже никого не удивишь, поэтому предлагаем разобраться в более востребованных и дорогих категориях. Vanity номера. Американцы называют их номерами тщеславия. Это персонализированные комбинации символов, на которых можно написать практически что угодно, за исключением определенных запрещенных фраз или слов. Поэтому многие изощряются и подменяют буквы цифрами, делая ругательства и шутки. Некоторые штаты предлагают специальные дизайны для таких номеров, картинки и обрамления. Все, конечно же, за деньги, что позволяет неплохо так наполнять бюджеты отдельных штатов. Трайпл номера – это номера, в которых 3 и более цифры или буквы одинаковые. Хотя они не так популярны, как номера тщеславия, они все равно вызывают интерес и могут быть собраны в коллекцию, ведь одну и ту же комбинацию невозможно использовать дважды. Номера Specialty или Optional – это номера, которые часто используются для поддержки некоммерческих организаций, занимающихся различными проблемами, такими как охрана окружающей среды, защита животных и другие. Они могут иметь красивый дизайн и привлекать внимание окружающих, говоря о взглядах владельца. Некоторые банды тоже любят выбирать схожее оформление номеров или повторяющиеся символы. Но сейчас от этого уже отходят, ведь полиции так проще задерживать людей. Зато в России есть целый культ автомобильных номеров, которые вызывают трепет у окружающих. Блатные номера в России. Например, в России до ужаса боятся автомобильные номера серии ЕКХ. Перед такими автомобилями открываются любые двери. Ведь серия номерных знаков ЕКХ-77 была выделена для автомобилей Федеральной службы охраны России, которая напрямую подчиняется президенту. Существует несколько версий о том, как именно эта серия была создана и расшифрована. Одна из популярных – начальник ФСО Юрий Крапивин обратился к тогдашнему президенту России Борису Ельцину, чтобы добавить новую серию к уже существующей ААА. Они предположительно выбрали ЕКХ как сокращение от «Ельцин плюс Крапивин равно хорошо».
Есть также другие расшифровки, такие как «Единое кремлевское хозяйство» или «Еду как хочу». Серия ЕКХ-77 стала известной и вызвала интерес в обществе из-за своего нестандартного происхождения и расшифровок. То же самое с АМР и МММ. Серии этих номеров принадлежали руководителям МВД и их приближенным до появления синих номеров. Сейчас все блатные серии можно встретить на обычных гражданских автомобилях, но трепет перед ними остается, ведь достать их в порядке очереди практически невозможно. Отдельно стоит упомянуть серии ВОР, ХАМ и АУЕ. Если с первыми двумя все понятно, то последние символы я даже озвучивать в полном варианте не могу, ведь это законодательно наказуемо в России. Сейчас это скорее пережиток прошлого, но многие автовладельцы пытаются добавить себе важности, выкупая такие номера за десятки тысяч долларов. И, кстати, какие номера считаются блатными в твоем городе? Напиши об этом в комментариях. Номера за 24,3 миллиона долларов. Ну и, как обещали, самый дорогой номерной знак на всей планете. Отличилась Калифорния, США. Это не просто самый дорогой автомобильный номер в Калифорнии. Номер ММ стоил 24,3 миллиона долларов. Двузначные номера самые редкие в США. И номера, в которых оба символа одинаковые, еще реже встречаются. Фактически, таких номеров всего 35 во всей стране, и ими никто не хочет делиться бесплатно. К самому номеру тут добавляется еще NFT-составляющая, мол, две буквы получают свою ячейку в блокчейне, и вы являетесь единственным владельцем оригинала. Тема спорная, но по предварительной оценке остальные номера стоили бы не менее 20 миллионов долларов. Номерные знаки – популярный способ самовыражения у многих автолюбителей. Соответственно, каждый пытается показать себя разными способами. Кто-то отдает миллионы долларов за цифру, а кто-то ездит с гордой надписью «Пеннис» на своем автомобиле. Спасибо за просмотр и до встречи в следующих видеороликах. Пока!